Холодный день в Бостоне. Снег лениво падал на старые окна окружного суда, таял на стекле и превращался в прозрачные капли, будто время само плакало за тех, кто внутри. В зале шумели репортеры, щелкали камеры, люди пришли не ради правосудия, ради зрелища. На скамье подсудимых сидел седой мужчина Джонатан Рид, бывший офицер пожарной службы. Его старый пиджак с потертым знаком отличия выглядел чуждо среди черных костюмов. Лицо спокойно, взгляд усталый, будто он уже пережил приговор. В первом ряду сидела его дочь, Эмилия. Худенькая, в сером пальто, она сжимала папку, но не открывала. Бумаги были пустыми перед тем, что знала она. На возвышении судья Марк Коллинз. Холодный, собранный, с голосом, в котором звучала уверенность власти. Он произнес обвинение: укрывательство человека, подозреваемого в поджоге, унесшем 16 жизней. Рид молчал, потом спокойно ответил, что спасал человека. Судья напомнил: имя не названо, а значит, вина доказана. Тогда Эмилия встала. Ее голос прорезал гул зала, негромкий, но острый, как лезвие. Она сказала, что отец спас не преступника, а ребенка. Все замерли, камеры повернулись к ней. Она открыла папку и подняла старую фотографию. Мальчик лет 10, весь в бинтах. Подпись под снимком: пациент Коллинз М. Спасен капитаном Ридом. Судья побледнел. Его рука сжала край стола. В глазах впервые не было власти, только страх и память. Он вспомнил запах дыма, чужие руки, вытаскивающие его из пламени. Тишина стала плотной, как воздух перед бурей. Судья медленно снял мантию, положил ее на стол и глухо произнес, что дело закрыто. Зал взорвался аплодисментами. Эмилия обняла отца, и впервые за долгое время он улыбнулся. Коллинз стоял у двери, не в силах поднять взгляд. Снег за окном все так же падал, будто хотел укрыть землю от чужого стыда и напомнить: иногда правда приходит слишком поздно, но все же приходит. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.